Во-первых, я хочу сказать, что э, календарь очень плотный, игры на четвертый день, расстояние между городами. Я когда раил, там банк боксинг в Но ну, там они играют э, в одном городе, в Лондоне, никуда не ездят. Э, кушают немножко по-другому и восстанавливаются совсем по-другому. А здесь на футболистов, честно говоря, жалко смотреть, когда они преодолевают такие расстояния на тысячу километров в автобусе, по нашим дорогам, э, 20 часов в автобусе ехать. Естественно, это да, отображается на футболке. Понятно, еще с такого климата мы приехали у нас похолоднее, так, прилично похолоднее. Тут, да, солнышко такое, что даже в футболке очень жарко. И, честно говоря, видно было по моим футболистам, что они как, в первом тайме как мороженое были. Знаете, как мороженое, на солнышке потаяло. И что-то думали, что можно так как бы просто выйдя на поле, приходят в какие-то конечно, так не бывает. Поэтому мы первый там чисто проиграли 2-0, заслуженно проиграли 2-0, безвольно проиграли. Ну, а во втором тайме наоборот поменялась, и они услышали немножко мотивационных слов. Естественно, все повернулось. И здесь, конечно, я благодарен, что они все-таки есть и характер, и добились положительного результата в очень тяжелой. При хорошем встрече мы смогли этим могли бы... Слава Богу. что вас Скажи пару слов про нашего высшего растения, Корию. Я квитан не вам. Вообще у нас 23 футболиста, и Ика в том числе... Я очень доволен, в принципе, всеми моими футболистами. Все прогрессируют, все растут, все профессионально относятся к своему делу. Сегодня он вышел, играл молодой парень, потому что у нас большая ротация идет. Все-таки надо думать о том, что мы имеем, я только что выше говорил, что мы имеем уставших футболистов. Поэтому сколь игрок основного состава, но сегодня он вышел во втором, потому что Я хочу спросить. Как у вас зарплату, и нет обородованности? Наверное, самая, слава Богу, у нас такая команда, как вы все знаете, у нас пока что слава хорошо. Еще за тебя? Спасибо вам, музыки.